Определите без слов, что у зрелой леди уже давно не было с мужчиной. Думаю, что это достаточно интересная тема. Как для самих женщин, так и для нас, мужчин. Ведь поведение женщины действительно меняется, если у нее давно не было мужчины. Интересно, как же это меняется? По каким признакам можно увидеть, что у женщины давно не было мужчины? Расскажу вам свое мнение, смотрите до конца. В бытовых ситуациях нам кажется, что женщину, у которой отсутствует интимная жизнь, видно за километр. Это озлобленные, агрессивные дамы, готовые накинуться на любого с кулаками. При этом всех женщин они ненавидят просто за то, что те более успешны в плане отношений и где-то умудрились раздобыть хорошего мужика. Под это описание идеально подходит печально известная барыня Салтычиха. А самое интересное, что крыша у нее поехала именно после смерти мужа. Совпадение? Я не думаю. Тем не менее, психологи спешат развеять мифы и убедить нас в том, что слегка неадекватное поведение не всегда указывает на отсутствие мужчины у женщины. Хотя и отрицать это невозможно. Придется поискать информацию и выделить несколько признаков, которые позволят не ошибиться. И первый из них – это негативные убеждения касаемо мужчин. Отсутствие близости, как правило, связано не с тем, что мужчин физически нет, а с тем, что у девушки в голове сформировались негативные убеждения. Попросите любую девушку, которая жалуется на дефицит мужчин, показать ее социальные сети или страничку в приложении знакомств. Да там десятки сообщений и предложений всего на свете, от свидания в ресторане и прогулок по парку до плотских утех и женитьбы. Да, большинство предложений неадекватны, мы с этим не спорим, но есть и достаточное количество нормальных парней. Только девушка их не видит, потому что придумала себе ужасный мир, где все мужики козлы, изменщики, озабоченные тираны и предатели, мечтающие обрюхатить и бросить. Нет нормальных мужиков. Вот эта фраза сразу выдаст даму, у которой нет мужчины и вряд ли в скором времени появится. Она ведь за забором, она в танке в бункере из собственных убеждений. Следующий признак – это мстительность и мелочность. Счастливые люди не пытаются никому мстить и портить жизнь. Регулярная половая жизнь снабжает организм гормонами счастья, и человек становится безразличным к мелким неприятностям. Такая женщина всегда в хорошем настроении. Ее голова полна идей, она занята любимым делом и прочими увлечениями. Обращать внимание на пустяки просто некогда. А вот отсутствие мужчины сказывается на эмоциональном состоянии женщины. Ее много раздражает, она теряет ощущение собственной значимости, не чувствуя себя желанной и любимой. Физический контакт полезен простыми объятиями и поцелуями, которые значительно повышают не только уровень гормонов счастья, но и самооценку. Если же женщина ругается из-за пустяка и стремится к наказаниям окружающих за любую провинность, следует заподозрить неладное. Следующий признак – ухудшение внешности. Сами женщины часто произносят забавное выражение – мужские витамины. От них и кожа идеальная, и прыщей никаких нет, и глаза блестят. Женщина словно сияет и излучает красоту. Оно и неудивительно, ведь весь секрет все в тех же гормонах. Многих пугает слово «гормоны», будто это что-то страшное, но человек полностью ими управляется. Настроение, телосложение, стрессоустойчивость, либидо, агрессивность, внешний вид – все это 100% зависит от гормонов. А те, в свою очередь, выбрасываются по сигналу мозга. Отсутствие мужчины приводит к тому, что мозг реже сигнализирует о выработке необходимых витаминов, что и сказывается на состоянии кожи. А это сразу заметно, поэтому опытные женщины в возрасте советуют своим более молодым подругам не пропускать прием мужских витаминок. Поиск идеала. Как правило, все эти стадии не происходят по отдельности. Они идут друг за другом, и негативные убеждения приводят к тому, что мелочная и мстительная женщина отпугивает мужчин. Затем подтягивается и внешность, а следующим этапом становится некая озлобленность. Женщина видит, что отсутствие мужчины не идет ей на пользу. Как бы они ни пытались убедить окружающих,
в обратном. Только вот проблема: за эти месяцы, а то и годы, она отшила сотни парней. Кого за что? Всех по разным критериям. Этот высок недостаточно, этот с пузом, у этого зуб кривой спереди, тот лысый, этот с длинными волосами, у Васи зарплата маленькая, у Коли машина старая, у Миши знак зодиака неподходящий и так далее. И раз уж всем им было отказано, то избранник должен явно превосходить их всех. Иначе получается ерунда какая-то. 3 года всех отшивала, чтобы с первым попавшимся, абсолютно среднестатистическим на сеновал завалиться. Нет уж, не для вас, бедолаги, моя роза цвела, думают женщины. Подавайте мне молодого, красивого миллионера или идите все к черту. Вот и сказочки конец, а кто с такой женщиной свяжется, тот станет пациентом. Но в любых правилах есть исключения. И я вам расскажу о том, что пошлость и влюбленность признаком отсутствия мужчины не являются, как ни удивительно. Существует одно мнение, которое сводится к тому, что пошлая девушка, которая постоянно клеится к мужчинам, голодная. Но на форумах мне удалось найти десятки опровержений этой теории. Сами девушки писали, что они и их подруги так могут себя вести просто потому, что очень любят представителей сильной половины человечества и даже при наличии регулярной личной жизни не готовы отступать. Много ни мало лишним не будет. И последний признак, что у женщины давно не было мужчины, она раздражительная и у нее постоянно меняется настроение. Этот пункт знаком любому человеку с древних времен. Ведь еще даже Гиппократ упоминал женскую истерию в медицинских отчетах, а в викторианскую эпоху каждый 4-й мужчина отправлял свою жену к специальному врачу, чтобы тот с помощью своих пальцев вылечил ее истерию, которая нередко сопровождалась их крикливостью, спутанностью сознания и раздражительностью. Поэтому с уверенностью можно сказать, что длительное отсутствие близости у женщин легко заметить по их резким переменам в настроении, их тревожному состоянию, депрессии или даже гневу. Это потому, что физическая близость является наиболее эффективным методом снижения стресса и высвобождения выброса окситоцина, гормона, который вызывает ощущение эйфории, улучшает настроение и уменьшает стресс, а также дает ощущение покоя и удовольствия. Кроме того, длительное отсутствие близости может привести к чувству одиночества и изоляции, что может еще больше способствовать эмоциональной и психологической нестабильности у очень многих женщин. Поэтому, когда вы, общаясь с женщиной, замечаете, что она может быть вспыльчивой или раздражительной по мелочам, то, возможно, это самый явный и показательный признак, что у нее очень давно не было мужчины. Вот, собственно, и все. Запомните, друзья, если проигнорировать эти тревожные звоночки и явные симптомы и попытаться установить контакт с женщиной, у которой давно не было мужчины, можно и поплатиться собственным здоровьем и душевным равновесием. Ну, или может тебе такая именно и нужна. Кто знает. Если вам понравилось это видео, то не забудьте подписаться на мой канал, поставить лайк этому видео, а также вы можете поделиться в комментариях, что вы думаете по этому поводу. Спасибо вам огромное за просмотр и до новых встреч, дорогие друзья.